السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تقریباً 11 سال پہلے میں یہاں آیا تھا. وقت گزرنے کا پتہ نہیں چلتا. کئی بچے تھے, آج جوان ہو گئے ہوں گے. В прошлый раз я был здесь почти 11 лет назад, и это время прошло незаметно. Те, кто в то время были детьми, стали взрослыми, а те, кто были взрослыми, стали родителями. Всевышний Аллах оказал здесь общине большую милость. Рядом с мечетью построен большой зал, библиотека и офисы. И также напротив мечети был куплен дом. В этом доме будет жить миссионер. Будут комнаты для гостей и большой зал. Все это является милостью Всевышнего Аллаха. یہ سب اللہ تعالیٰ کے فضل ہیں. اگر آپ کے گھروں کی آبادیاں بڑی ہیں, اگر آپ کے مال بڑھے ہیں, جماعت کو ظاہری عمارتوں کے لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے وسعت عطا فرمائی ہے, تو یقیناً ان باتوں پر Всевышний Аллах увеличил вас в количестве, ваше богатство и ваши дома. Мы уверовали в имама времени, уверовали в того человека, о котором святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал: «Если даже вера уйдет на высоту Плеяд, Он вернет ее на землю». И в знак благодарности Всевышнему Аллаху мы должны сделать так, чтобы наши мысли были мыслями верующего человека. پھر ہمیں اپنی سوچیں بھی مومنانہ بنانی ہوں گی. ہمیں ظاہری شکر گزاری یا صرف منہ سے الحمدللہ کہہ کر خوش نہیں ہو جانا چاہیے. Мы не только на словах должны произносить «Альхамдулиллах», а должны анализировать себя, поступаем ли мы согласно повелениям Всевышнего Аллаха или нет. Живем мы жизнью верующего человека, о которой подробно рассказал Всевышний Аллах и его посланник, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, или нет. И в эту эпоху Всевышний Аллах разъяснил нам это. В прошлый раз, когда я был здесь 11 лет назад, я дал наставление своей общине. Эти наставления слышал каждый человек, который смотрит МТА. В своей речи я сказал: то, что вы и ваши дети приняли Ахмадият, является особой милостью Всевышнего Аллаха.
Всевышний Аллах оказал вам эту милость благодаря каким-то вашим благим деяниям. Но вам необходимо улучшать свое практическое состояние, чтобы вы продолжали получать эту милость. Если мы не будем обращать свое внимание к религии и не будем совершать благие деяния, то мы будем отдалять своих потомков от религии. И мы лишим их того особого блага, о котором пророчествовал святой пророк. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. То есть, не уверуют в обетованного Мессию, мир ему. Те дети, которые отошли от религии, будут лишены изобилия милости молитв своих прадедов. Всевышний Аллах обязательно дает награду за любое благодеяние, но при условии, что это благодеяние совершено с искренностью. Также Всевышний Аллах говорит, что если вы хотите быть получателями милости Всевышнего Аллаха, вы должны исправить свои деяния. तो हम अपनी नस्लों को भी दीन से दूर करने वाले होंगे और यूं उन्हें अल्लाह ताला के इस खास फजल से जिसकी पेशगोई हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी महरूम करने वाले होंगे, यानी मसीह माऊद की बेइज्जत और उसका मानना। जिनके बाप दादा अहमदी हुए, अगर उनकी नस्लें Те люди, которые приняли Ахмадият и исполнили обязанности своего обета верности, покинули этот мир с желанием, чтобы их дети тоже исполнили обязанности своего обета верности. Среди вас есть много тех, кто нуждается в размышлениях об этом. И они должны спросить себя, выполняем ли мы свой обет или нет. Им нужно спросить себя, совершаем ли мы те поступки, о которых настойчиво говорили наши прадеды или нет. И идем ли мы по тому пути, на который они нам указали, или нет. Выполняем ли мы свой обет верности или нет. Или мы придерживаемся религии своих предков, только следуя традиции, или только из-за родственных или общественных связей. Среди сидящих здесь людей есть те, кто сами приняли Ахмадият. Они тоже должны анализировать себя, улучшают ли они свои практические деяния или нет. Или они приняли Ахмадият, находясь под влиянием каких-то временных эмоций, или это явилось результатом временных впечатлений. Они должны спросить себя, увеличивают ли они свою веру или нет. И если каждый наш шаг делается в сторону духовного развития, то это означает, что мы искренне приняли Ахмадият. Те люди, которые переселились сюда из развивающихся стран, нуждаются в самоанализе. Не удаляет ли их жизнь в Европе от религии? И не забыли ли они своего Бога, попав под влияние европейской жизни? Здесь, в Дании, есть много людей, которые переселились сюда из Восточного Косово, и многие из них приняли Ахмадият. Они уверовали в истинного слугу святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и они должны помнить, что этим Всевышний Аллах оказал им большую милость. Одним словом, здесь есть мусульмане Ахмади, имеющие различный статус. Есть такие мусульмане Ахмади, которые являются ими с рождения. Есть такие, которые сами приняли Ахмадият. Здесь есть те, кто переселились сюда, и есть местные жители. Они все должны размышлять над всем этим. И они должны стремиться поступать согласно истинному учению ислама, чтобы выполнить обязанности своего обета верности, который они принесли истинному слуге святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним.
कहीं बेहतर हालात ने उन्हें दीन से दूर तो नहीं कर दिया। यूरोप की तरक्की से मुतासर होकर दीन को भूल तो नहीं गए। अल्लाह ताला के फजल से यहाँ कोसोवो मशरक़ी यूरोप से आए हुए भी बहुत से लोग हैं जिन्होंने अहमदियत कबूल की है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम सादिक को माना है। उन्हें भी याद रखना चाहिए कि उन पर अल्लाह ताला ने बड़ा फजल फरमाया। ग़रज़ के यहाँ मुख्तलिफ़ किस्म के लोग हैं, हर तबके और हर किस्म के लोगों को जो अहमदियत में शामिल हुए, चाहे पैदाइशी हैं, चाहे बाद में बैत करके आने वाले हैं। Как я уже сказал, все должны анализировать себя, независимо от того, являются ли они мусульманами Ахмади с рождения, давними мусульманами Ахмади или новыми мусульманами Ахмади, мужчинами или женщинами. Всем надо проверять себя, выполняют ли они свои обязанности обета верности или нет. Выполняют ли они те обязанности, которые возложил на них обетованный Мессия, мир ему, или нет. И воспитываем ли мы своих детей согласно тому, чтобы отдавать предпочтение религии перед миром или нет? Являются ли наши собственные поступки, которые мы совершаем перед детьми, соответствующими исламскому учению или нет? Соответствуют ли наши молитвы, наши поклонения и каждый наш поступок тому учению, которое принес святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, ниспосланному ему Всевышним Аллахом? Посредством этого самоанализа каждый человек сможет лучше узнать себя. Обетованный Мессия, мир ему, дал нам наставление о том, как мы можем достигнуть высокого уровня самоанализа. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые цитаты обетованного Мессии, мир ему. Однажды, наставляя свою общину, он с болью сказал: «Для нашей общины обязательно выбирать богобоязненность в это смутное время. Люди в мире перестали оказывать честь повелениям Аллаха, и, глубоко погрузившись в мирские дела, они не исполняют завещания и не выполняют свои обязанности. Если они видят для себя малейшую выгоду, они оставляют религию». Хузур поясняет: то есть не отдают предпочтение религии перед миром и прилагают все свои силы, чтобы не оказаться в мирском убытке. Далее обетованный Мессия, мир ему, изрекает: не выполняют своих обязанностей перед Аллахом. И все это видно в судебных разбирательствах и тогда, когда родственники делят свое имущество. Хузур поясняет: все это наблюдается и в наше время. Обетованный Мессия, мир ему, продолжает: проявляют корысть в отношениях друг с другом, и они стали очень слабыми перед страстями своей души. Они не совершают грех только тогда, когда не в силах совершить грех. Но когда их слабость исчезает, они сразу совершают грех и начинают лгать. Хузур поясняет: то есть они не совершают греха не из-за боязни перед Аллахом, а просто потому, что у них нет для этого силы. Обетованный Мессия, мир ему, продолжает: если вы посмотрите внимательно, то вам станет ясно, что истинная богобоязненность исчезла, и истинной веры также не осталось. Всевышний Аллах не желает, чтобы зерно истинной богобоязненности исчезло. Когда Он видит, что одно из растений вскоре погибнет, Он сажает другое растение. Мы обладаем священным Кораном без какого-либо изменения, как об этом изрекает Всевышний Аллах. Воистину, это мы ниспослали напоминание, и воистину мы хранители его. Также мы имеем множество хадисов и других благословений, однако не осталось веры в сердцах и практических деяний. Поэтому Всевышний Аллах ниспослал меня ради возрождения этих вещей. Когда Всевышний Аллах увидел пустую площадь, Его божественность не пожелала оставить эту площадь пустой.
Его божественность не пожелала, чтобы люди остались позади нее. Поэтому Всевышний Аллах для противостояния этому пожелал создать новый народ. Мы проповедуем ради того, чтобы у людей возникла богобоязненная жизнь. और गुनाह का मौका मिला तो झट उसके मुर्तकिब होते हैं। अगर गुनाहों से बचे हुए हैं तो इसलिए नहीं कि नेकी गालिब है, इसलिए कि जुर्रत नहीं है, खौफ है बाज़ चीज़ों का। अगर जब वो खौफ दूर हो जाता है तो फिर गुनाह करने लग जाते हैं। फरमाया आज इस ज़माने में हर जगह तलाश कर लो तो यही पता मिलेगा कि गोया सच्चा तकवा उठ गया हुआ है और सच्चा ईमान बिल्कुल नहीं रहा है। लेकिन चूंकि खुदा ताला को मंजूर है कि उनके सच्चे तकवा और ईमान का तुख्म हरगिज़ ज़ाया न करे, जो बीज जिन लोगों में सच्चे तकवा और ईमान का है उसको ज़ाया न करे, ये अल्लाह ताला यही चाहता है। जब देखता है, फरमाया कि जब अल्लाह ताला देखता है कि अब फसल बिल्कुल तबाह होने पर आती है तो और फसल पैदा कर देता है। वही ताज़ा बताज़ा कुरान मौजूद है, जैसा कि खुदा ताला ने कहा था कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। बहुत सा हिस्सा हदीस का मौजूद है और बरक़ात भी हैं, मगर दिलों में ईमान। Когда мы поразмышляем, то нам станет ясно, что та картина, которую описал обетованный Мессия, мир ему, относится не только к его эпохе. И сейчас ситуация такая же. Сколько есть людей, которые поступают согласно повелениям Всевышнего Аллаха? Я не говорю обо всех других мусульманах, а говорю о тех, кто претендует на то, что они приняли имама времени. Всевышний Аллах изрекает: «Я создал человека и джинна для того, чтобы они поклонялись мне». Отдаем ли мы предпочтение поклонениям пред Аллахом перед своими мирскими делами? Или наоборот? Есть такие люди, которые, совершая намаз, совершают его так, словно они хотят побыстрее сбросить со своих плеч какое-то бремя. Таково состояние людей, которые уже приняли имама времени. Всевышний Аллах говорит: «Поступайте с людьми благодетельно». Но есть такие люди, которые лишают прав других людей. Есть такие люди, которые не готовы принять какой-либо мирской убыток, но они терпят убытки в своей религии. Сколько людей из нас контролируют свои эмоции и впадают в гнев из-за незначительных вещей? Если это делают другие люди, то мы можем сказать, что они не знающие люди. Но если это делает кто-то из нас, то это вызывает большое сожаление. Поэтому нам всегда надо размышлять над наставлениями обетованного Мессии, мир ему. Обетованный Мессия, мир ему, желает, чтобы мы стали духовно живым народом. И мы принесли обет верности для того, чтобы мы стали одними из тех людей, которые духовно живы. Поэтому нам надо обращать внимание на все эти вещи. И это зависит также от вашего усердия и богобоязненности. Пока человек не претерпевает трудности ради религии и не создает в себе богобоязненности, он не может обрести истинного наставления. В этой связи обетованный Мессия, мир ему, изрекает: «Тем людям, которые ищут пути Аллаха лишь по причине богобоязненности, Всевышний Аллах открывает пути, согласно своему обещанию, о котором Он говорит. А те, которые усердствуют о нас, непременно мы наставим их на путях наших». И Всевышний Аллах сам берет их за руку и сам указывает им путь. Хузур поясняет:
То есть они стремятся искать пути Аллаха, и ради этого они возносят мольбы ради того, чтобы они были спасены от совершения грехов. И они это делают с той целью, чтобы встретиться с Богом. И в ответ Всевышний Аллах им сообщает: «А те, которые усердствуют о нас, непременно мы наставим их на путях наших». कितने ही हम में से ऐसे हैं जो जज्बात पर कंट्रोल नहीं रखते, जरा जरा सी बात पर भड़क जाते हैं। अगर गैर ये करें तो हम कह सकते हैं कि जाहिल हैं ये लोग, लेकिन अगर हम में से कोई ऐसा करे तो बहरहाल ये काबिल अफसोस बात है। Далее обетованный Мессия, мир ему, изрекает: Всевышний Аллах сам дарует им покой в сердце. Если в сердце человека есть тьма, и ему трудно произнести мольбу, и он погружен в нововведение и ширк, то его мольба не будет считаться мольбой. Хузур поясняет: то есть в его сердце есть тьма, и он с большим трудом произносит слова мольбы. И если он верит в то, что он мусульманин, но несмотря на это он совершает ширк, предает Аллаху сотоварищей и следует нововведениям, то в этом случае его мольба не будет принята. Далее обетованный Мессия, мир ему, изрекает: что это за мольба, итог которой не будет хорошим? Хузур поясняет: их мольба не исходит из сердца, и поэтому результат этой мольбы не будет хорошим. Они не возносили мольбы ради снискания довольства Всевышнего Аллаха для того, чтобы поступать в соответствии с повелениями Всевышнего Аллаха. Поэтому результат таких молитв тоже не будет хорошим. Если мы не достигаем хорошего результата своих молитв, то нам следует понять, что в наших мольбах присутствует какой-то недостаток, и мы не знаем, как надо правильно возносить мольбы. Обетованный Мессия, мир ему, продолжает: пока человек с чистым сердцем и искренностью не поднимает свои руки для мольбы и не закрывает все другие запретные пути и надежды, он не получает поддержки и помощи Всевышнего Аллаха. Но когда он припадет к порогу дома Всевышнего Аллаха и возносит мольбу, то это его состояние притягивает к себе милость и помощь Всевышнего Аллаха. Хузур поясняет: когда человек бескорыстно припадет к порогу дома Всевышнего Аллаха, такое состояние человека притягивает к нему милость и поддержку Всевышнего Аллаха. तो वो दुआ ही क्या है कि अगर दिल खुद ही अंधेरे और तारीकी में डूबा हुआ है, जुबान से ज़ाहिरी दुआ तो है, लेकिन बड़ी मुश्किल से अल्फाज निकल रहे हैं दुआ के। जहाँ तक एतकाद का सवाल है, ज़ाहिरन तो यही एतकाद है कि हम मुसलमान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, ईमान रखते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला को के मुकाबले में किसी को शरीक नहीं ठहराते, एतकादी लिहाज से सब ठीक है, लेकिन Затем обетованный Мессия, мир ему, изрекает: Всевышний Аллах заглядывает в каждую частицу сердца человека с небес. Не думайте, что Всевышний Аллах не осведомлен о вашем состоянии. Пребывая на небесах, Он знает все уголки вашего сердца. Если в каком-то уголке вашего сердца есть тьма, нововведение и ширк, предание Аллаху сотоварищей, то Всевышний Аллах не принимает ваши мольбы и поклонения. И Он бросает ваши мольбы и поклонения вам в лицо. Хузур поясняет: одним словом, надо стремиться очистить свое сердце от всякого аспекта греха, и никакой части нововведения, тьмы и ширка не должно быть в нашем сердце.
Если в нем есть какая-то часть от этих вещей, то наши мольбы не будут приняты. Обетованный Мессия, мир ему, далее изрекает: если он видит, что сердце человека чисто от всякой страсти души и от тьмы, то он раскрывает двери своей милости для него. И он сам простирает над ним сень своей милости и берет на себя его воспитание. Хузур поясняет: то есть, когда сердце человека чисто, и Бог видит, что человек все делает ради снискания его довольства, то Всевышний Аллах удовлетворяет все его нужды и сам становится его воспитателем. Так что каждый истинный мусульманин Ахмади должен очистить свое сердце от всякого нововведения и ширка. Те люди, которые говорят, что они вознесли много молитв, но они не были приняты, должны проанализировать себя. Нет ли в них какого-то тайного ширка или нововведения? Или не совершают ли они такие вещи, которые Всевышний Аллах запретил совершать? ये ना समझो कि अल्लाह ताला गाफिल है। अल्लाह ताला आसमान पे बैठा इंसान के दिल के कोनों तक से वाकिफ है। अगर किसी कोने में भी किसी किस्म की जुल्मत या शिर्क व बिद्दत का कोई हिस्सा होता है तो उसकी दुआओं और इबादतों को उसके मुंह पर उल्टा मारता है। बस दिल को हर लिहाज से पाक करने की कोशिश करनी चाहिए। कहीं भी दिल के अंदर अंधेरा ना हो, कहीं भी किसी किस्म के शिर्क का पहलू ना हो, कहीं भी किसी किस्म की बिदअत का ख्याल दिल में पैदा ना हो। अगर ऐसा हो तो फिर ये बातें नहीं रहती। अल्लाह ताला В одном месте обетованный Мессия, мир ему, изрекает: цель установления этого движения состоит в том, чтобы восстановить богобоязненность. Всевышний Аллах сообщил мне, что богобоязненность уменьшилась, и это движение было создано ради восстановления богобоязненности. Некоторые люди открыто совершают порицаемые дела и живут порочной жизнью. Некоторые присоединили к своим благим деяниям порочные деяния. Они должны знать, что если в хорошую пищу добавить незначительное количество яда, то вся пища становится отравленной. Хузур поясняет: среди нас есть те, кто также совершают грехи. Они должны помнить, что их грехи уничтожают их благие деяния. Обетованный Мессия, мир ему, продолжает: некоторые совершают такие мелкие грехи, как показуха, и такие грехи имеют тонкие ветви, которые ведут к другим грехам. बातें तो नहीं हो रही जिससे अल्लाह ताला ने मना फरमाया है। फिर एक जगह ये वजाहत फरमाते हुए कि तकवा का क़याम ही इस जमात के कायम करने का मकसद है। सैयदना हज़रत अक़दस मसीह मौद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इस सिलसिले से खुदा ने यही चाहा है और इसने मुझ पर जाहिर किया है कि तकवा कम हो गया है। ये सिलसिला कायम करने का मकसद ही तकवा का क़याम है। ये बात ज़हन में रखनी चाहिए हर एक को। फरमाया बाज़ तो खुले तौर पर बेहयाइयों में गिरफ्तार हैं और फिस्क व फजूर की ज़िंदगी बसर करते हैं, और बाज़ ऐसे हैं जो एक किस्म की नापाकी की मलौनी अपने अमाल के साथ रखते हैं, मगर उन्हें नहीं मालूम कि अगर अच्छे खाने में थोड़ा सा जहर पड़ जावे तो वो सारा जहरीला हो जाता है। Всевышний Аллах пожелал показать миру образец богобоязненности и святости, поэтому Он установил это движение. И поэтому мы должны показать образцы богобоязненности и святости. Хузур поясняет: нам нужно сделать свое состояние таким, чтобы мы стали образцом богобоязненности и святости, и другие люди изучили эти образцы посредством нас.
Затем, говоря о том, какой он желает видеть свою общину, обетованный Мессия, мир ему, изрекает: Всевышний Аллах установил это движение собственной дланью, но мы видим, что многие люди приходят к нам из-за своих личных интересов. Хузур поясняет: Всевышний Аллах установил это движение с той целью, чтобы создать общину богобоязненных людей, но к нам также приходят такие люди, которые приходят ради каких-то своих личных интересов, а не ради обретения богобоязненности и обретения качества совершать благодеяния. Обетованный Мессия, мир ему, продолжает: Если они удовлетворяют свои личные интересы, то они остаются, а если нет, то они бросают свою веру и религию и уходят. Если мы сравним их жизнь с жизнью сподвижников, то мы увидим, что мы не можем найти в жизни сподвижников ни одного такого рода события. Принесение мне обета верности является обетом покаяния. Но тот обет верности, который принесли сподвижники, был обетом о том, что они всегда готовы пожертвовать собой ради ислама, потому что в то время была война с мечом. И с другой стороны, они оставили все свое имущество, свою честь и жизнь ради ислама. Хузур поясняет: словно они не являются хозяевами никакой вещи, и они ничего не желали ради этого мира. И они не ценили своей сущности и не желали получать мирского уважения, званий и почестей. Они всегда были готовы пожертвовать своей жизнью, имуществом и временем ради религии. И сейчас мы тоже повторяем этот обет. Есть такие люди, которые желают стать руководителями общины. Но и если кто-то назначается руководителем, то он должен благодарить Всевышнего Аллаха за это, и он должен больше служить религии, чем прежде, а не хвастаться только тем, что он является руководителем. Одним словом, руководители должны уделять особое внимание служению религии. Далее обетованный Мессия, мир ему, изрекает: сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, никогда не думали о том, что они когда-либо станут царями или правителями какой-то страны. Арабы в то время находились в таком состоянии, что они не могли даже подумать об этом. И они были готовы претерпеть все тяготы и мучения на пути Аллаха. Хузур поясняет: они не желали никакого звания и никаких почестей. Они желали лишь принести пожертвование и получить от этого пожертвования наслаждение. Далее обетованный Мессия, мир ему, изрекает: они были готовы пожертвовать своими жизнями, и они полностью отдалились от этого мира. Но другое дело, что Всевышний Аллах оказал им свою милость и одарил их многим. Хузур поясняет: они были готовы пожертвовать всем, что у них было, но Всевышний Аллах оказал им свою милость и даровал им в 1000 раз больше, чем они пожертвовали. तो बजाय इसके कि अल्लाह ताला के शुक्रगुजार हों और पहले से बढ़कर दीन की खिदमत का जज्बा उनमें पैदा हो, उस तरफ तवज्जो नहीं होती और सिर्फ अपने ओहदों का जोम होता है। बस ओहदेदारों को भी इस तरफ तवज्जो देनी चाहिए। फरमाया, किसको ये ख्याल था कि हम बादशाह बनेंगे? साहबा में से किसको ये ख्याल था कि बादशाह बनेंगे या किसी मुल्क के फाते हो जाएंगे? अरबों की जो हालत थी, किसी को ख्याल आ सकता था? बिल्कुल नहीं। Затем, говоря об улучшении своей нравственности и оставлении порицаемых деяний, обетованный Мессия, мир ему, изрекает: человек, который проявляет по отношению к своему соседу изменение своей нравственности, подобен тому, кто являет чудо.
Этим он оказывает очень большое влияние на своего соседа. Нашу общину обвиняют в том, что мы проявляем гнев и являемся лживыми. Нам неизвестно о том, увеличиваются ли их обвинения или нет. Разве они не стыдятся того, что люди принимают эту общину, считая ее лучше всех? Те, кто принимают общину, подобны тому сыну, который поддерживает добродетельную репутацию своего отца. Ибо тот, кто приносит обет верности, подобен верному сыну. Поэтому святые супруги святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, носят имя «Мать верующих», как будто святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, стал отцом всех верующих. Биологический отец приводит человека на землю и становится причиной возникновения его физической жизнедеятельности. Однако его духовный отец уносит его на небеса и приводит его к подлинной цели его жизни. Разве вам понравится, когда чей-либо сын позорит своего отца? Или он посещает падших женщин, или играет в азартные игры, или пьянствует, либо вытворяет такие вещи, которые позорят своего отца? Мне известно, что нет ни одного человека, которому бы это понравилось. Однако вы не можете удержать языки людей, если порочный сын совершит такое. Люди станут говорить, что сын некоего человека совершил те или иные порочные поступки. Таким образом, этот порочный сын сам становится причиной позора своего отца. Также, если кто-либо присоединится к этому движению и не будет думать о его чести и уважении, и выступит против него, то он будет спрошен Всевышним Аллахом. Этим он не только вовлечет себя в погибель, но и станет плохим примером для других и лишит их счастья и наставления. Поэтому просите помощи у Всевышнего Аллаха столько, насколько у вас хватит сил. Постарайтесь приложить все свои силы, дабы избавиться от всех своих недостатков. С правдивостью и убежденностью поднимите свои руки, дабы вознести мольбу, когда вы будете бессильно сделать что-либо сами. Ибо руки, поднятые с рыданиями и правдивостью, никогда не возвращаются пустыми. Мы утверждаем, основываясь на своем опыте, что Богом приняты и принимаются тысячи молитв, вознесенных нами. Поистине является скупым тот человек, который не сочувствует своим соплеменникам. Если я вижу путь, в котором есть добро и благо, моей обязанностью является сообщить об этом громким голосом. Не следует обращать внимание на то, примут ли это или нет. Подобно тому, как об этом сказано в одном из стихотворений. Я говорю постоянно, несмотря на то, слушают меня или нет. Одним словом, надо показать свой хороший пример и надо выполнять обязанность по проповедованию, и эта обязанность возложена на каждого мусульманина Ахмади. Наступит такое время, когда люди будут слушать вас, потому что обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Даже если кто-то не слушает нас, нам все равно следует постоянно проповедовать, поскольку мы причисляем себя к его общине, и мы должны показать свой личный пример хорошей нравственности. И, видя наш хороший пример, люди будут обращать к нам свое внимание». ज़मीन पर लाने का मूजब होता है। इंसान आम जिंदगी में जो बाप हर एक का बाप है, वो माँ बाप जो हैं किसी रूह को या जिस्म को, बच्चे को ज़मीन पे लाने का मूजब बनते हैं। उनकी उस बच्चे की पैदाइश से बच्चा इस दुनिया में आता है माँ बाप के वजह से, और हयात ज़ाहिरी का बायस ये ज़िंदगी जो है ये उसको मिलती है एक बाप की वजह से। मगर रूहानी बाप
इसके मुकाबले में रूहानी बाप है, वो आसमान पर ले जाता है। जिस्मानी बाप जमीन पर लेकर आता है और रूहानी बाप। Далее обетованный Мессия, мир ему, говорит о том, что нам необходимо улучшить свое духовное состояние. Он изрекает: в Откровении есть слова, кроме тех, кто поступал высокомерно. Эти слова внушают страх сердцу. Предопределение обязательно исполнится. Вновь и вновь читайте Священный Коран. В Откровении сказано: кроме тех, кто возвысил себя высокомерием. Эти слова вызывают страх в сердце. Поэтому вновь и вновь необходимо читать Священный Коран и книгу Кашти-Нух, Ковчег Ноя. Следует поступать согласно Священному Корану. Никто не знает, что ожидает вас в будущем. Упрек, который вы должны были получить от своего народа, вами уже получен. Однако какой будет беда и трудность, если вместе с этим проклятием вы не очистите свои деяния перед Всевышним Аллахом и не войдете в обитель Его милости и благословения? Какой сильный шум поднимают журналисты газет! Хузур поясняет: сейчас в Пакистане журналисты тоже так поступают, и те люди, которые приехали в Европу из-за этого противодействия, должны помнить, что в каждом деле Всевышнего Аллаха есть благословение. Обетованный Мессия, мир ему, продолжает: они прилагают все свои усилия, противодействуя нам. Однако помните, деяния Всевышнего Аллаха благословенны. Для того, чтобы обрести часть из этого благословения, необходимо совершить в себе исправление и преобразование. Поэтому вам следует проанализировать свои верования и деяния. Вы должны задать себе вопрос: обрели ли вы такую святость и совершили ли вы в себе такие преобразования, чтобы ваше сердце превратилось в трон Всевышнего Аллаха, и вы вошли в Его обитель? Одним словом, все мусульмане Ахмади, независимо от того, являются ли они новыми мусульманами Ахмади или уже давними мусульманами Ахмади, надо проанализировать себя, и если мы не улучшаем свое практическое состояние, то мы не получаем тех благословений, которые даруются после принесения обета верности. И без этого мы не можем войти в Его обитель. जहां आजिज आ जाओ वहां सिद्क और यकीन से हाथ उठाओ, क्योंकि खुशू और खुजू से उठाए हुए हाथ जो सिद्क और यकीन की तारीख से उठते हैं खाली वापस नहीं होते। कोशिश करो, अपनी कोशिशें कामयाब ना हो। समझो, ये ना समझो कि बस अब कुछ नहीं हो सकता। दुआएं करो और दुआएं करो, इतनी दुआएं करो कि जिनकी इंतहा ना हो, लेकिन सिद्क से उठे हुए हाथ हों। अल्लाह ताला के हुजूर दुआएं करो तो सच्चाई से अपने दिल को टटोलते हुए देखो कि जो मैं कह रहा हूँ. Относительно веры обетованный Мессия, мир ему, изрекает: смиренность и рыдание являются для веры подобными семени. Когда человек оставляет бесполезные вещи, то в его вере проявляется зеленый мягкий побег. И когда он дает закат, на его дереве веры появляются ветви. Хузур поясняет: то есть, эти ветви делают это дерево его веры еще сильнее. Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: когда человек противостоит страстям своей души, то эти ветви становятся еще сильнее. То есть, когда человек убивает страсти своей души, когда человек охраняет все ветви этого дерева веры, его вера получает надежную опору. Хузур объясняет: вы должны правильно оберегать свои обеты и то доверие, которое вам оказано.
Каждый из нас принес обет о том, что он будет отдавать предпочтение религии перед миром. И этот обет верности повторяется на собраниях молодежных организаций, собраниях пожилых людей и собраниях женских организаций. И каждому члену общины оказано доверие, и он должен оправдать это доверие, показывая хороший пример, и он не должен стать камнем преткновения для кого-либо. И также каждому руководителю общины тоже оказано доверие для руководства. Если мы будем выполнять свои обязанности, то дерево нашей веры будет стоять на прочной опоре. И все эти вещи сделают это дерево крепким. Далее обетованный Мессия, мир ему, изрекает: затем наступает время плодоношения, и потом это дерево получает изобильную милость от Аллаха. Одним словом, нам нужно создать в себе смиренность, потому что посредством этого мы сможем выполнять обязанность пожертвования своим нафсом, страстями своей души. И после этого мы сможем развиваться в своей вере. Сейчас нас окружает много бесполезных вещей. В каждом доме есть телевизор и интернет. Надо спасать свою веру от всех бесполезных вещей. И тогда мы сможем стать плодоносящими ветвями этого дерева. Пусть Всевышний Аллах даст возможность нам и нашим потомкам улучшить свою жизнь в этом мире и в мире будущем. Затем, рассказывая о блестящем будущем этого движения, обетованный Мессия, мир ему, изрекает: эта эпоха является эпохой духовной войны с сатаной. Сейчас началась духовная война с сатаной. Сатана нападает на крепость ислама со всем своим оружием и замыслами. Он желает нанести поражение исламу. Но Всевышний Аллах установил это движение, чтобы нанести поражение сатане в этой окончательной войне. Благословен тот, кто узнает важность этой эпохи. Сейчас осталось мало времени, в которое будет дарована награда. Но скоро наступит такое время, когда Всевышний Аллах покажет истинность этого движения подобно солнцу. И это будет такое время, в которое человек не будет получать награду за свою веру. И в это время дверь покаяния будет закрыта. Тому, кто верует в Меня сейчас, придется вести великую борьбу со своим нафсом, страстями своей души, и он увидит, что иногда ему придется отдаляться от своих родственников. Люди будут препятствовать ему в его мирской работе.
ему придется слышать брань и проклятия, но за все это он получит награды Всевышнего Аллаха. Но когда наступит другое время, множество людей обратит свое внимание к этому движению. Это будет подобно воде, текущей с холма. И не будет видно ни одного человека, который будет отрицать это движение. И какой будет награда за уверование в это время? Уверование в это время не будет считаться храбростью, поскольку награда всегда бывает в период мучений. Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, приняв святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, оставил пост одного из преподавателей Мекки, и в результате Всевышний Аллах даровал ему власть над несколькими царствами. Затем Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, одел на себя одеяние бедности и поступал согласно пословице на фарси: «Корабль уже спущен на воду, и поэтому мы не будем обращать внимания ни на какой ветер». Поступая согласно этой пословице, Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, принял святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И разве после этого Всевышний Аллах не наградил его сполна? Безусловно, любой, кто сделает малейшее движение ради Аллаха, не умрет, пока он не получит за это награды от Всевышнего Аллаха. Но для этого есть условия. Человек должен двигаться. В одном хадисе повествуется, что если человек направляется к Аллаху обычным шагом, то Всевышний Аллах устремляется к нему навстречу. Истинной является вера того человека, который верит, несмотря на то, что ему что-то неясно. Обладающим острым зрением называется тот человек, который видит луну первой ночи. Но того, кто будет кричать, что он увидел луну 14-й ночи, все будут называть сумасшедшим. Пусть Аллах сделает так, чтобы мы еще больше укрепляли свою веру, и чтобы мы всегда поступали согласно повелениям Всевышнего Аллаха и снискали Его довольство, и своими поступками показали миру истинный путь, и выполняли свой обет верности, который мы принесли обетованному Мессии, мир ему. И чтобы мы истинным образом благодарили Всевышнего Аллаха за то, что Он оказал нам свою милость. Пусть Аллах даст нам возможность сделать все это. Аминь. फरमाया कि फिर फल लाने के वक्त एक दरख्त जब बड़ा हो गया तब उसे फल लाने का वक्त आ गया और फल लाने के वक्त एक और ताकत का फैज़ान उस पर ये होता है क्योंकि इस ताकत से पहले ना दरख्त को फल लग सकता है ना फूल। फिर जब ऐसा मजबूत हो जाए तो फिर अल्लाह ताला के फजल भी नाज़िल होते हैं और फिर अल्लाह ताला उस दरख्त पर फल लगाता है। वो अल्लाह ताला के फैज़ से फैज़ पाता है। बस हमें आजिज़ी भी पैदा करने की ज़रूरत है, क्योंकि इसी से हम नफ्स की कुर्बानी का हक अदा कर सकते हैं, अपने ईमान में तरक्की कर सकते हैं। लग़वियात जिन्होंने आजकल हमें घेरा हुआ है और हर घर में मौजूद हैं, टीवी और इंटरनेट की सूरत में, उनसे बच सकते हैं और उनसे बचना ज़रूरी है अपने ईमान में तरक्की के लिए। और तभी हम फल फूल लाने वाली शाखें बन सकते हैं अल्लाह ताला के फजल से, और अपनी भी और अपनी नस्लों की भी दुनिया और आखिरत संवारने वाले बन सकते हैं। एक मौके पर आपने सिलसिले के रोशन मुस्तकबिल के बारे में खबर देते हुए फरमाया कि ये ज़माना भी रूहानी लड़ाई का है। शैतान के साथ जंग शुरू है। शैतान अपने तमाम हथियारों
اور مکروں کو لے کر اسلام کے قلعے پر حملہ آور ہو رہا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ اسلام کو شکست دے، مگر خدا تعالیٰ نے اس وقت شیطان کی آخری جنگ میں اس کو ہمیشہ کے لیے شکست دینے کے لیے اس سلسلے کو قائم کیا ہے۔ بس اپنے جائزے لینے کی ضرورت ہے کہ کیا ہماری حالت ایسی ہے کہ ہم شیطان سے جنگ کے لیے ہر وقت تیار ہوں۔ فرمایا مبارک وہ جو اس کو شناخت کرتا ہے۔ اب تھوڑا زمانہ ہے، ابھی ثواب ملے گا، ثواب لینے کا تو تھوڑا زمانہ ہے، لیکن عنقریب وقت آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سلسلے کی سچائی کو آفتاب سے بھی زیادہ روشن کر کے دکھائے گا۔ وہ وقت ہوگا کہ ایمان ثواب کا موجب نہ ہوگا۔ جب سورج کی طرح روشن ہو جائے گا تو اس وقت تو ایمان لوگ لائیں گے ہی، لیکن وہ ثواب کا موجب نہیں ہوگا، اور توبہ کا دروازہ بند ہونے کے مستاق ہوگا۔ گو قبولیت تو ہوگی، لیکن وہ معیار نہیں ہوں گے جو آج ہیں، جبکہ دنیا میں کچھ نہیں سمجھتی۔ فرمایا اس وقت میرے قبول کرنے والے کو بظاہر ایک عظیم الشان جنگ اپنے نفس سے کرنی پڑتی ہے۔ وہ دیکھے گا کہ بعض اوقات اس کو برادری سے الگ ہونا پڑے گا، اس کے دنیاوی کاروبار میں روک ڈالنے کی کوشش کی جائے گی، اس کو گالیاں سننی پڑیں گی، اور آج کل بہت سارے ممالک میں، جہاں مسلمان ممالک میں خاص طور پر یہ ہو رہا ہے، لعنتیں سنے گا، مگر ان ساری باتوں کا اجر اللہ تعالیٰ کے ہاں سے ملے گا۔ لیکن جب دوسرا وقت آیا، اس زور کے ساتھ دنیا کا رجوع ہوا جیسے ایک بلند ٹیلے سے پانی گرتا ہے، اور کوئی انکار کرنے والا ہی نظر نہ آیا، اس وقت اقرار کس پائے کا ہوگا؟ اس وقت ماننا شجاعت کا کام نہیں، ثواب ہمیشہ دکھی کے زمانے میں ہوتا ہے۔ فرمایا کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو قبول کر کے اگر مکے کی نمبرداری چھوڑ دی تھی، مکے کے سردار بن سکتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک دنیا کی بادشاہی دی۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بھی کمبل پہن لیا، یعنی عاجزی، اسلام قبول کیا تو غربت اور مسکینی کی حالت ہو گئی، تقریباً اتنی دولت نہیں رہی۔ اور فرمایا گیا اور ہر شے بات آباد ما کشتی در آب انداختیم، کہ اب جو بھی ہونا ہے ہو جائے، ہم نے کشتی دریا میں ڈال دی ہے۔ کم مصداق ہو کر حضرت عمر نے کیا کیا؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو قبول کیا۔ تو کیا خدا تعالیٰ نے ان کے اجر کا کوئی حصہ باقی رکھ لیا؟ ہرگز نہیں۔ جو خدا تعالیٰ کے لیے ذرا بھی حرکت کرتا ہے وہ نہیں مرتا جب تک اس کا اجر نہ پالے۔ حرکت شرط ہے، خود عمل کرنا ضروری ہے، خود آگے بڑھنا ضروری ہے، پھر اللہ تعالیٰ نوازتا ہے۔ ایک حدیث میں آیا ہے کہ اگر کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف معمولی رفتار سے آتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی طرف دوڑ کر آتا ہے۔ فرمایا کہ ایمان یہ ہے کہ کچھ مخفی ہو تو مان لے، جو حلال کو دیکھ لیتا ہے وہ تیز نظر کہلاتا ہے۔ جو پہلے دن کے چاند کو دیکھتا ہے یا پہلے 2-3 دن کے چاند کو دیکھ لے، اسی کی تیز نظر ہوتی ہے، لیکن 14ویں کے چاند کو دیکھ کر شور مچانے والا کہہ دے کہ میں نے چاند دیکھ لیا تو وہ دیوانہ کہلائے گا۔ اللہ کرے کہ ہم اپنے ایمانوں کو مضبوط تر کرنے والے ہوں، اللہ تعالیٰ کے احکام پر عمل کرتے ہوئے اس کی رضا کو حاصل کرنے والے ہوں، حضرت مسیح علیہ السلام کی بیعت کا حق ادا کرنے والے ہوں، اپنے عمل سے دنیا کو سچائی کے راستہ دکھانے والے ہوں، اور اللہ تعالیٰ نے جو ہم پر احسانات کیے ہیں ان کا حقیقی رنگ میں شکر ادا کرنے والے ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر